не такие города, как у вас, и у нас мало, где можно там, и, там, и развлекаться и делать там какие-то, да. Но есть чем вас порадовать. За два года мы это исправим. В общем, к нам приезжают на поезде, мы встречаем в форме, в камуфляже. Плакатами, как, например, «Добро пожаловать в зону АТО, например. Mm -hmm. Вот, далее мы везем в гостиницу, там гостиница Украина или каким-то Расселяем. Далее кормим в арт-кафе. Идем их там, в арт-кафе, которое будет называться... Арт-кафе? Ар а, нет, Вот. Потом у нас экскурсия. И одновременно это как такой автоквест. В вот этом проверка в областок. То есть по основным этим местам, по его они ездят и выполняют <соспит> <Это> определенные задания. <соспит>

Потом мы везем их на Семеновку, там у них проводится для них тактическая игра, например, стрейкбол. Это игра для и взрослых, для, и взрослых для, и снировых, для детей? На полигоне под названием «Зона АТО», если дети не хотят играть, или там сильно маленькие дети, них работают аниматоры, там Бабай, Стрелков, Лена Полченко, еще да. кто-нибудь. Да, то есть полностью будет тренировка. После этого реальное событие. Ясное дело, все проголодаются, поэтому перекус, как мы продолжаем тему, продолжаем атмосферу, армейский сухпай. После этого у нас будет прогулка на гору Карачун. Мы погуляем по нему, там очень красивый вид. Там есть небольшой оставочек, там можно покупаться, там чистая вода, там песочек очень красиво. Дальше у нас будет ужин с видом на закат. Только там очень красиво. Я сам там был и там не раз, особенно вечером. Да, Если бы у нас было больше времени, то можно было бы полетать на плане или как он называется правильно. На пиктоплане, да. Мы ужинаем на короче, у нас будет пикник там на У Нас все сделаем красивенько под зону Ато. А, то есть тематически, да, бровь, там, и... да. как, как нужно. Макета головы. Просто мне почек плохо, я писал, поэтому... А, значит, у нас там будет, у нас будут всякие развлекательные программы для взрослых и для детей. Возможно, тир какой-то. Да, да, может, мы сделаем тир, да, может да. быть, сделаем лазерный тир, ну, там тоже. У нас очень много всяких инсценировок и такое. Дальше мы возвращаемся в гостиницу на, на отдых. А утром мы начнем, с на настоящего утра мы начнем с завтрака в ресторане Тайлер. Это очень крутой ресторан славянский. Ну, это, в принципе, есть пивоварня Тайлер, и у них свое пиво. Но там очень, очень вкусная кухня, большая территория. Есть где оставить детей, есть комната для детей, ну, там, всякие такие штуки прикольные. Кто хочет продолжить? Давай, Павел, ты у нас сюда то есть они просто люди из некоторых раз ни разу не были, они не знают. Ничего, если мы скажем Или обязательно, чтобы они говорили. Ничего, ничего. Так, значит, продолжаем. Мы Далее час, час, мы везем час. их в конный клуб Алюр. Это конный клуб Славянска. Там есть конные прогулки по живописным местам Славянска. На, на лошадях мы... Верхов. По моему верхом, естественно, на лошадях мы ведем их везем. До Святогольска, по вот этим вот всем листам, полям и так далее. Если у кого-то будет ну, проблемы с поездкой на лошадях, то у нас мы на бусиках заберем, то может женщины с детьми там не, не захотят или не смогут про проехаться достаточно большой, большое расстояние на лошади. Либо конницы будет. Далее перекус типа шашлыка чего-то на природе. Ну, мы то есть, доезжаем до Святогольска, а дальше Антон подключается. 15 секунд. Uh, в кушаем мышаем часы і идем в Лавру. Uh, в Лаврии у нас uh, есть экскурсия, мы беремо экскурсию с монахом uh, по подземельям Ларовським. Мы поднимаемся наверх по своей Добре. Та, значить, ще один дуже важливий момент в презентації ви повинні вкладатися в час. Ви маєте час і ви повинні розподілити кожен свої, свої обов'язки, і кожен презентує. І бере участь всі, ну, тобто всі беруть участь. Значить, в мене є три запитання. Перше питання це є тайлер. Наскільки воно гармонійно поєднується з програмою попереднього дня? Чи воно є адекватно чи неадекватно? Тобто, якщо це якийсь першенебельний ресторан, а ви, ні, днем ні. Перед тим, а ви день перед тим говорили про якісь там сухпайок. Е, сухпайок і все тому подібне, ну, тобто це є не дуже гармонійно, мені видається. Ні. Ладно, Нет, ну почему нет, потому в целом... Не дайте мне туда, можно опять же и... Нет, ну вы просто сказали Тайлер, я сразу задаю ей вопрос. Возможно да, возможно да, это может... Тайлер является как бы арт-кафе. Ну да. Арт-кафе в каком формате? Просто он идет в очень большой зал, там есть арт-кафе сцена и есть... Оно гармонично будет соединено с вашей программой? Да. Добрый, окей. Следующий это Кони. Ну, Насколько кони поєднуються с программой предыдущего дня, знову же таки? О ви зможете віддохнути від попереднього дня і утро почати з прогулки на лошарях. А чому ні? Це просто альтернатива трансферу. Окей, добре. Ви все всьому будете в сторону Святогорська і ви увійдете, де стояла армія українська, де стояли російські терористи. Я просто думаю, якщо якщо ви продовжуєте цю тематику, то краще взяти КАМАЗ і поїхати на них. Ну, обов'язково бажається, щоб ви ще потом до нас приїхали. Так, так, назад Ну, саме така подія, оце АТО в мене викликає такі ну, не дуже хороші, типу, згадки, ще щось такі емоції. Чому ви думаєте, що нам буде цікаво дійсно АТО? Тому що це вбивства, це купа людей, які позбулися свого житла. Чому нам має бути саме цікаво дійсно це АТО? Коли слово АТО я згадую про люди, помирали, люди просто виїжджали, і, ну, це як це, на Чорнобиль. Тобто по кістках ходити це.

Ви би ще зараз зрозуміли. Вони самоверсі заробляють, а це бізнес, це спекуляція, охоплення. Ні, це такий розказ історії, так, про Ну, це як хто ставиться на справу. Тут ще питання різні. Це можна закинути й краївці. Це те саме можна і закинути краївці. А як же тієї війни? Нічого, коли там були нас повелі в тюрьму. На Лондону, так. це теж те саме. Ну, тобто, тут кожного своє. Февралітети розставляє кожен. Так, ще одне питання. Ну, хотела с Да, да. Добрый, Я, я хотела прокомментировать вопрос. Ну, действительно, вот это не то, что вот ну, относиться к этому, вот как будто это вот война, вот это вот все нагнетает. Это просто как, ну, хотя бы на чуть-чуть ощутить эту атмосферу, которую, ну, как бы вот... Имеется в виду, что показать вот весь ужас и нажиться на этом. Просто вот это будут какие-то маленькие, там, ну, как Инсталляции, возможно, просто вот, ну... Окей. У меня есть вот вопрос важный. Вы предлагаете свою экскурсию также для детей. Вы не думаете, что для детей это реально очень жестоко и... Я говорю, Мы не предлагаем А с нами будет вот аниматор, который полностью вспомнит детскую консуль, которую вы